Когда смотришь на пламя костра, ощущаешь очищение. Очищение от всего негатива. И в то же время, находясь на природе, я наполняюсь энергией, которую, конечно же, невозможно получить в городе. На природе всегда чистый воздух. Да, Тори? Посмотри в камеру. Я пришла на пляж со своей собачкой Шпицом. Такие здесь какие-то коряги. Коряга такая интересная. Море достаточно спокойное. На улице, кстати, очень тепло. Вчера было вообще, можно сказать, жарко. Вода прозрачная, чистая и запах морской. Не передать словами. Вода очень чистая. Волн нет. Море спокойное. Сейчас вам засниму. Уже какая-то коряга лежит. Пляж делится на две части. С одной стороны море. И с другой стороны тоже море. Сейчас я